Если правды жизни не нарушить, рубцевать себе понежной кожи, кровью чувства ласкают чужие души. Ведь поэтому, значит, печь расторена, чтобы пыль для тебе известней соловей поет ему не больно. У него она и тайна песня. Каналейка скользко чужала, жаркая, смешная поплякушка. Миру нужно песенное слово петь по-свайски тайной, как хрякушка. Магомед прихитрил в клане, запрещая крепкие напитки. Потом поэт не пристанет пить вино, когда идет напитки. И когда поэт идет к любимой, а любимая с другим лежит на ложе, в лапы уже вечные и хранимые, он ей в сердце не допустит вновь. Но Коля ревнивую отвагой будет вслуха нас выставать до дома. Ну и что ж, помну себе протягой, на земле и айте нам знаком. Спасибо.